Где я? Отмычку. Открывай. Ух ты. Надо выбираться отсюда. Так, 220. Молоток положить. И стеклышко. Ой-ой, надо поскорее вернуться в клетку. Успею. Надо поскорее вернуться в клетку. Ладно, еще не заметив, что я возле клетки. Маньяк. Так, должен остановиться. Если пароль подошел, я двери открыл. Какая-то шпилька. Так, ну-ка, опа, рукоятка. Какая-то рукоятка. Собираем ключ. Отодвигаем раки. Оп. Ой, надо поскорее вернуться в клетку, любая. Давай быстрее. Варимся. Опа, опять пришел. Ну, вроде. Так, берем отвертку. Ну, вот, короче. То есть, какой-то часть. Кусков. Так, давай. Опа. Опа. Он не убивает здесь. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что здесь может быть не так? Ну все нормально ж. Кусочек. Работаем на руках.
мені пару чекати. Тут я бачу ліфт. Поїмати як там. Давай. Давай. Давай, быстрее. Нет, я не открою, понятно. Давай. Опа. Все, мне осталось здесь. Я уже все. Опа. Открывай.